Uh, it was a well-fought game. i felt like we did what coach asked us to do. we've been working hard on our defense since our last game, and i feel like we executed the game plan well tonight. it's short. Uh, no questions. you can be free. thank you. Uh, today Я думаю, что и мы, и химик, не совсем довольны защитой да, нашей. Но мы можем быть довольны нападением. Мы показали хороший процент как из-под кольца, так и трехочковых. И было мало потерь и что одной, что и другой команды. И я думаю, что мы можем быть обе команды довольны игрой, но не совсем довольны результатом и защитой, в первую очередь. Не совсем довольны результатом химик, мы довольны результатом, но не очень довольны нашей, нашей защитой. Но в нужные моменты парни проявили характер, особенно в начале третьей четверти, когда химик попал много свободных трехочковых бросков и в основном быстром прорыве, но все это получилось от нашего нападения неорганизованного. Но мы проигрывали 9 очков и сумели вернуться в игру, проявив характер. Спасибо парням за то, что есть характер у них, и мы можем выходить из сложных ситуаций. Да, скажите, вот у Дэвиса сегодня 8-16 трехочковые. Скажите, это какой-то результат полномерной работы человека или же просто такая случайность, потому что до этого он не отличался такими. Я не могу сказать, что это было, что это случайность, потому что он очень упорно работает на, на тренировках и не, не, у него не все получалось перед этим в играх, но на тренировках он бросает с хорошим процентом и. Сегодня, я думаю, что он сыграл свою лучшую игру, плюс он сегодня хорошо руководил командой. И сегодня были те броски, которые он забивает. То есть они были подготовлены, были его броски. До этого он хотел взять на себя, и какие-то броски были не подготовлены, отсюда был и процент хуже. Но сегодня он проявил себя как лидер команды, и наконец-то мы дождались, то, что он может забивать с хорошим процентом. Будем надеяться, что в дальнейшем это будет продолжаться. Во-первых, хочу извиниться перед нашими болельщиками за такую игру. Сегодня была с нашей стороны очень плохая игра. Пропустить 92 очка дома. Я считаю, что это, это плохо очень. Поздравляю команду Харькова. Это дали нам, да показали, что нельзя расслабляться до никаких моментах. В первую очередь по игре. Дали почувствовать э, лидером команды игру. Э, Кромеру. Хорошо дали. Он забил свои броски. Э, да игра один в один. Э, проиграли полностью, по-моему. Э, не сделали то, что договаривались на игру. Э, да не соблюдали правила. Э, потом в, в, во второй половине, когда было там, плюс 9, по-моему должны были умно с головой отработать это этот момент и наращивать свое преимущество. Но где-то в какой-то момент сбились, да потеряли ритм игры. И Харьков догнал нас и перегнал. Да, а потом в конце игры какие-то там парочку ошибок, к чему и перевело поражение. Добрый вечер. В первую очередь поздравляю Харьков с победой как я и говорил перед этой игрой, перед этим туром, что да, Харьков, и говорил на протяжении многих пресс-конференций Харьков, что непростая команда, хорошо играет, да, хорошие иностранцы. Как сказал Саша, да, я сказал ребятам в раздевалке, что пропускать 92 очка сложно вообще выиграть. Мы сегодня допустили слишком много ошибок, за которые нас полностью наказали. Да, безусловно, процент трехочковых у Харькова очень хороший. 14 трехочковых забили с процентом 45, да. Но, значит, где-то мы позволили. Какие-то броски они почувствовали, забили тяжелые, какие-то броски мы сами. Где-то их потеряли и в концовке несколько глупых решений, которые, да, просто не стояли на правилах. У нас еще не было бонуса, могли использовать более умные умно бонус и выиграть даже при таком не совсем качественном нашем мягко говоря нашем качестве в защите двигаемся дальше нам нужно как можно быстрее забыть эту игру и через день у нас очень важная игра с Днепропетровском да и сейчас нужно постараться максимально сфокусироваться на следующей игре но ну, а эту игру безусловно нужно будет проанализировать и чтобы не допускать больше таких глупых ошибок ну и коротенький вопрос, пожалуйста. Пару слов по подготовке к игре из Днепра. Ну, а все в стандартном режиме. Видео, разбор, скаутинг, тренировка одна и все, как, как всегда, то есть, ничего нет. Еще была эта пауза, да, для сборной. Павлов только вчера приехал, как бы, да, то есть, немножко одну тренировку потренировался. Ему сейчас нужно немножко, да, как бы влиться там в команду после этой паузы, но, опять же, это все, да, так не сильно большая пауза, но тем не менее.